Друзья, всем привет! Сегодня я хочу вам рассказать очень невероятную историю со счастливым концом. Американский дайвер смог выжить после того, как его проглотил кит. Мы все помним историю библейского пророка Ионы, который провел 3 дня и 3 ночи в чреве кита. Разумеется, с реальностью это имеет мало общего. У этих гигантов слишком узкий пищевод, человек туда попросту не пролезет. Тем не менее, 11 июля 2021 года американский аквалангист умудрился пойти по стопам пророка Ионы. 56-летний Майкл Паккарт зарабатывает себе на жизнь ловлей омаров. Аквалангист как раз пошел на очередное погружение, когда вдруг ощутил чувствительный толчок, а потом мир вокруг потемнел. Мужчина практически сразу же понял, что находится в чьей-то огромной пасти. Майкл всем телом ощущал движение мышц рта громадного животного. Сначала Паккарт подумал о белой акуле, но тут же отбросил эту мысль. Акулы рвут жертв на куски, а тут ныряльщик вообще не чувствовал зубов. Сопоставив 2 и 2, Майкл догадался, что находится в пасти кита, и всерьез запаниковал. Теснота, теснота, кругом китовая пасть. На месте Паккарда панике, наверное, поддался бы любой. В тот момент думать я мог лишь о своих сыновьях, рассказывал позже аквалангист. Старшему было 15, младшему 12. И Паккарт все время проводил с ними. Мысли о наследниках придали мужчине сил, и он начал дергаться и попытаться доставить киту как можно больше неудобств. Майкл не собирался превращаться в ланч для кита. Морской великан, ощутив, что добыча в горло не идет, всплыл, выплюнул Паккарда и был таков. А на поверхности его быстро подобрал напарник и доставил в больницу. Если верить специалистам, Майкл провел в китовой пасти всего 30-40 секунд. Разумеется, самому пострадавшему эти секунды показались часами. Врачи осмотрели пострадавшего, но обнаружили лишь обширные повреждения мягкой ткани. Судя по всему, Паккарт заработал эти травмы в процессе сдавливания китовыми челюстями. Сейчас моряк приходит в себя на больничной койке, но любимое дело бросать не планирует. Майкл уже сообщил журналистам, что после выздоровления снова вернется к ловле омаров. Местный эксперт из Центра прибрежных исследований утверждает, что Паккарда случайно проглотил горбатый кит. К людям эти громадины враждебности не проявляют, но во время питания открытая пасть великана заслоняет ему обзор. Вот кит и втянул в рот аквалангиста вместе с водой. Заметим, что попадание в пасть кита лишь последнее из череды экстремальных происшествий в жизни Паккарда. 10 лет назад Майкл угодил в авиакатастрофу над Коста-Рикой. Моряк серьезно пострадал, но выжил и вместе с 4 пассажирами провел 2 суток в джунглях, ожидая спасателей. Вот уж действительно человек приключения.